Вітаю, любі друзья! як снять гильзу Двигун SF-138-2? В общем, ось с гильза. Вот приспособа. Получается, как сделать? Заг... Вот гильза, она вот так была. Понял. И вот и так вот стояла эта установка наша. Получается, сварил вот такую штуку. Она... Сейчас я покажу. Воно от рукою туди просунули, з іншої сторони придержали і почали вкручувати болт. Оця тарілка, це маховик із Жигулів, ця тарілка вперлась у ціє болти. Почали крутити, воно скручувалось і випресовувало. Початку туго йшло, потім легше, потім знову туго. В общем, такая система, разбирать ничего не пришлось. Только, ну, коленвал снимать не треба. Только вот такая установочка. Поняли? Коли варили, примерно примерил. Вот так вот, чтобы, ну, чтобы оно чуть-чуть там хватало. И на этом все. Поэтому сейчас ось сделал такую штуку на две гайки. Рукой там засунул, с другой стороны притримали. И затем вот сюда иду ну и соответственно крутили. по другому снять никак не получилось не выбивается ничего только вот таким вот самодельным прессом